покажу. То есть вот видите, вот, да, смотрите, сейчас как-нибудь. Оп, вал. О, слышите звук, да? То есть вот он. Непонятный, глухой стук, звук. Вот, нам надо вот так вот подвинуть. Теперь я открутил, я просто вам показал, то есть вот он. Вот старая крышка, вот новая. Я не знаю, на глаз там будет видно, нет. Изнашивается вот эта вот часть прижимная. Вот здесь выше чуть-чуть, вот я не знаю, там сейчас возьму две вместе, тогда не знаю, может пойти взять штангель. Ну, на глаз, по крайней мере, видно, да. Вот смотрите поближе, видите, здесь эта фасочка такая. А здесь ее уже нет, здесь она уже стертая. Ну, там может быть, ну, не знаю, сколько глаз алмаз, но, не знаю, в паре, может быть, там пару миллиметров. Вот это вот ниже, я не знаю, как так светануть. На глаз, может быть, нет. Но визуально все равно мне видно, что вот это вот выше. То есть вот это вот подтертое. То есть, смотрите, да, видите? Это повыше. Так, какое есть решение? Новое. Раз. Что делают со старой крышкой? Сюда можно надеть пыльник от подшипника. Например, с генератора, по-моему, задний подходит. Вот. Вытаскивают защиту, пыльник. Он покрыт резиной. Резину обжигают, надевают наверх. Ничего, шпинек вынимать не надо. Надевается, прижимается как раз вот эти вот 2 миллиметра. Сколько тут вот этот ход? Вот он, наверное, выберет. Есть еще вариант, вам понадобится токарь. Это будет третий вариант. Зажимают в станок. И вот тут вот выбирают ваш вот размер. Сколько там? 2-3 миллиметра. Не забыть также выбрать канавку под резинку. Вот это вот черная, это резинка. То есть, чтобы она тоже прилегала. То есть, снимают вот здесь. Вот здесь. Чтобы это торчало выше. Этим самым поджимается распредвал. Убирает это все. Со временем все это изнашивается, стирается. Алюминий, хоть и в масле, ну... И вот получается, вал начинает бегать, и получается вот такой звук вы слышали, да, вот этот тук-тук. Он бегает, то есть в какой-то момент издает такой звук. Если, скажем, будет разбита постель, будет постоянно тук-тук-тук-тук-тук-тук, он постоянно каждый раз кулачком будет бить по постели, и будет этот стук постоянно, он не будет, как здесь, такой тук-тук-тук, пауза, тук-тук-тук, пауза, тук-тук, пауза. Это так стучит осевой. Когда у вас такой, он будет стук вот этот постоянный, и он будет отдаваться уже более таким, ну, наверное, звонким шумом. Поэтому его, то есть отделить от осевого по звуку, то есть есть постоянный именно сверху, возможно, это у вас распредвал. Ну, лучше обратиться к мотористу, так будет более надежно для восстановления стука. Итак, в общем, три варианта: это подложить сюда какую-нибудь шайбу, например, пыльник от подшипника, отвести токарю, чтобы он снял вам вот тут сколько там, 2 миллиметра 3, но надо померить, либо купить новую. Вот три варианта, как устранить осевой люфт распредвала и заодно убрать стук, если он у вас есть.